Кот какой на улице бегает. Ты чей, малыш? А? Это ваш? Нет. Такой вообще, это ж не уличный кот, да? А может он здесь местный? Может он выскочил из машины у кого? Такой он классный. Ну, Это сфинкс, да? сфинкс, ну. Такой это крыс, да? Блин, ты такой лапка. Крысенок. Вообще. Редко когда вот такие. Не, ну это что-то прям... А может он где-то живет здесь?